Всем привет, дорогие друзья. Я с другом поспорил на вот это. Он сейчас будет высыпать себе на голову. Давай, проиграл, надо делать. Давай, давай. Ну вот так. Теперь перейдем к дальше. Теперь я буду делать 100 за 10. Давай. Что? Делать 100 за 10. Что это? 100 приседаний за 10 минут. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.